Более десятка вопросов, в том числе значимые социально-экономические законопроекты. Перед каникулами важно ничего не упустить. Сегодня депутаты Республиканского парламента собрались на последнее заседание весенней сессии. Особый пункт повестки – обращение законодателей к российскому министру здравоохранения по проблеме так называемых аптечных наркотиков. С подробностями наш специальный корреспондент Сафар Гиреев. Первый вопрос повестки дня, возвращенный на повторное рассмотрение закон об ипотечном кредитовании. Некоторые аспекты этого акта идут в разрез с уже действующими нормативными документами, и глава республики потребовал привести их в соответствие. С прошлого года банки предоставляют ипотечные кредиты населению на условиях выплаты компенсации, а Минстрой возмещает час процентной ставки по уже выданным судам. Закон же Кабардино-Балкарской республики о государственной социальной поддержке отдельных категорий граждан при ипотечном жилищном кредитовании который сегодня предлагается к повторному рассмотрению, предусматривает меру государственной социальной поддержки в виде социальной выплаты на оплату первоначального взноса при ипотечном кредитовании. Все расхождения проработаны представителями главы и правительства с профильным комитетом парламента. И сегодня законопроект одобрен уже с внесенными поправками. Еще один документ, предложенный главой республики, представил Минтранс. Касается он перевозок населения в поездах дальнего следования. Кабардино-Балкария по договоренности с федеральной пассажирской компанией станет обладателем четырех составов с новыми вагонами улучшенной комфортабельности. Их общая стоимость более миллиарда 600 миллионов рублей. Курсировать поезд будет по маршруту Нальчик-Москва. Законопроект утвержден единогласно. Правительство Кабардино-Балкарии отчиталось перед депутатами об исполнении республиканского бюджета за первый квартал года. Доходы республиканского бюджета выполнены на 27,4% от плановых назначений. Расходы в целом выполнены на 16,2%. По итогам исполнения бюджета за первый квартал текущего года сложился профицит, но я хотел бы объяснить, что этот профицит условный вызван тем, что в начале года поступает, как правило, годовая потребность средств федерального бюджета, которые расходуются по мере в течение года главными распорядителями бюджетных средств. Профицит, по словам министра, превысил 2 миллиарда рублей и обусловлен остатком неизрасходованных целевых средств. И сегодня же парламентарии обратились к министру здравоохранения России Веронике Скворцовой с предложением внести лекарственные препараты «Лирика» и «Тропикамид» в список подлежащих строгому количественному учету. Накануне на заседании антинаркотической комиссии при главе КБР с такой совместной инициативой выступили Госнаркоконтроль и Минздрав Республики. Сегодня свою поддержку выразили депутаты. Завершили заседание народные избранники утверждением примерного плана на осеннюю сессию. Сафар Гириев, Анатолий Дирико, Вести, Кабардино-Балкария.